называется «Пионерский костер». Эти дети, скорее всего, сейчас поют песню какую-то, либо рассказывают клятву. Лица у них серьезные. У них у всех надеты красные платки, и у девочек должны были быть короткие волосы, либо косички. И они носили красные, шапки, что ли. А почему сейчас нет пионеров, как думаешь? Наверное, потому что сейчас перестали делать их.